Alone, going for a ride, traveling solo. Oh my God! I had to follow this calling from the wild, into the shadows, into the. Вода. Сложно представить себе более удивительный повод, который собрал столько удивительных гостей в одном месте. Сегодня, 14 марта, ресторан «Маска» принимает фотокерформанс Алины Генозенцевой под названием «Холостяки». Почему «Холостяки»? А, кому пришла идея перевоплощения? И что скрывается все-таки под этим названием? И мы сейчас на самые интригующие вопросы ответит идейный вдохновитель и организатор, директор интернет-журнала «Эго-джорнал» Ксения Бенедюк. Начиная с прошлого года, мне настойчиво преследовала цель э, сфотографировать главных тюменских красавиц в весьма нетрадиционных образах. Вокруг этого проекта очень быстро сформировалась безумно гениальная творческая команда, это фотограф Алина Еноземцева и гример Анастасия Самохвалова. Фото-верфоманс — это отражение современной реалии, когда на безумно хрупкие женские плечи ложится подчас совсем женская ответственность и подчас совсем нелегкий бизнес. Я желаю вам приятно провести этот вечер, наслаждаться фотоработами и от лица всех организаторов. Мы вас благодарим за то, что вы нас посетили сегодня. Ну и, конечно, в первую очередь этот проект состоялся благодаря профессиональному умению, мастерству фотохудожника, уникальному взгляду. Встречайте, очаровательная, невероятная Алина Иноземцева, автор фотоработки. здесь очень повезло что мы любим с женщиной женщина может быть разная она может превращаться и я полагаю что с вами я сумела это отразить всем спасибо так да, невозможно было бы воплотить эту идею и без руки мастера которая буквально одним движением кисточки превращала красавиц в красавцев в юнцов, в брутальных мужчин я под ваши аплодисменты также приглашаю Анастасию Самохвалову. Я буду сказать огромное спасибо модели. А потому что решиться на такую жизнь, это не только смелость, это стопроцентная уверенность в своей женственности, неподражаемости и крутости. Огромное вам уважение и спасибо. мужских образах. И я думаю, что еще раз аплодисменты, в поддержку нам. Спасибо. И я думаю, что публика заждалась. Uh, уважаемые дамы, большая просьба прямо сейчас пройти к тем работам, где мы представлены в самых необычных образах. i представляю вам талантливую художницу Стефанию Варгола, которая представляет технику моментального рисунка лайф Art. И на ваших глазах будет создан портрет одной из участниц фотопроекта «Холостяки». как у холостяка, который сегодня представлен был. Вы знаете, наверное, всех женщин интересует вопрос, действительно, а сложно ли быть мужчиной? Вы побывали для фотосессии ненадолго в роли холостяка. Расскажите, как, каково это? Для меня это было очень интересно, страшно, захватывающе. Я ждала, когда... Вот когда наконец-то уже случится, когда нарисуют мне эти усы, когда покажут, каким же я должна была быть мужчиной. Потому что вот все поговорка там, что я и лошадь, я и бык, я и баба, и мужик. Я думаю, что она все-таки присуща всем женщинам бизнес-леди. Поэтому, когда ты, в принципе, часто ведешь себя как мужчина, то интересно уже и посмотреть.